Всем привет, с вами Костя. Сегодня я решил так пораньше видео записать до 9:33. Сегодня мы опять же будем делать свой остров. То есть опять же выживать, опять же будем строить домики. Вы думаете? Нет. Сегодня у нас будет дом на дереве, чуваки. Дом на дереве. Так, понятно? Давай. Я уже все запланировал сейчас в мозгах, что нам сейчас надо делать. Так, бежим. Рубим дерево простое. Так, вот, простое дерево. Так, сейчас нам надо несколько нарубить таких вот. Давайте. Так. Сейчас сделаем 6, чтобы у нас было. Мы тогда сможем... У нас будет много дерева. Вот. Сейчас мы добудем. Здесь это не... О. Сейчас мы еще добудем. Опа. Все, 6, нормально. Теперь делаем много досок. На все это число. Теперь делаем палочки. 8 палок. Верстак. Делаем верстак сюда. Так, теперь сделаем... Ой, 2 топорика. Так. Да ё-моё, это чё? Вот так вот 2 топорика. Так. Ломаем. Теперь ломаем деревья. Я сейчас наломаю деревьев, и я включусь. И вот я себе накопал уже много дерева. Сейчас вот это еще сломаем, и все. Вот так вот. Ломаем. Стоп. Не, чуваки, давайте все-таки... Вот какой. Так. О, это уже другое, так что нам это не надо. Зачем я свое тогда? Так, теперь берем другой топорик. Ломаем свое. Вот это мы... Ну ладно. Так. Все идеальненько. Теперь нам надо забраться. Лошадка! Поняша! Понька! Слушайте! Ау! Слушайте, блин! Чё у меня лошадки не слушаются? Лошадка! А ну иди сюда. Меня лошадка завалила, чуваки. Так. Идем к тому месту, где мы сейчас рипнулись. Надеюсь, вещи никуда не пропали. Так. Вот это место, походу бы, да? Нет? Где, блин, это место? Вот оно. Сраная лошадь, я ненавижу лошадей. Так, идем туда. Все вещи мои. Ладно. Нам надо поскорее... Вот это дерево нам подойдет. Сейчас только наденем на себя что-нибудь. А это точно... Просто это уже не дело как-то. Вот так вот. Все. Кипасик, все нормально. Блин, я замерзаю, чуваки. Неплохо. Так. Может, листву добыть с этого дерева. Я прям вот 3 листика возьму у тебя и все. Да ё-моё, вы серьезно? Сейчас я замерзну.
Все, чуваки, идеально. Теперь мы сейчас будем строиться тут. Если у нас получится. Мы все больше замерзаем, чуваки, это плохо. Так, берем топорик. Рубим. Так, теперь ставим тут. Все, мы отмораживаемся, чуваки, это хорошо. Так, ставим тут. Все, чуваки, мы сейчас в ажуре. Еще вот тут можно, конечно, поставить. Все, чуваки, мы сейчас себе комнатку сделаем. Что он отмерзает и замораживается, я не пойму тебя, чувак. Так. Тут есть. Вот тут можно расширить. Не, давайте что-то немного балконов. Получается. Так, давайте это все берем отсюда. Так, теперь давайте сделаем нашего. Этого много. Фига себе. Много. Были. Так, теперь сделаем палки. Сделаем себе костер. Жизнь без костра это, ну, вы представляете, да? Жизнь без костра это никакая жизнь. Так, нам придется вот тут. А, все понятно, тут крыши нету. Так вот. Вот так вот. Опа. Все, чуваки. Крышу надо побольше. Так, я сказал, больше надо. Все, большая у нас крыша. Ой. В общем, я тут блок сломал, ну ладно. Можно сделать как-то вот так вот. Вот так вот. Все. Так. Не падать. Аккуратно. Это уж точно, чтобы никто не пробрался. Берем это. Так. Ой, блин, я подумал, что у меня пожар уже начался. Но нет. Так, давайте зажгем костер наш. Чё? Я, чуваки, свой костер просерекал. Ну, зато у меня еще 8 есть. Так. Сейчас мы его будем класть уже. Все, он тут горит, чуваки. Морозимся. Ау! Ражимся. Как тепло, чуваки. Аж мне даже стало. Все, погреемся. Аут! Так. Давайте сейчас сделаем... Ой, босоножки я ж не надел, я лошара. Так, давайте босоножки наденем, мой бедный чувак. Так, что бы еще нам смастерить? Я забыл. А, дверь! Не знаю. Ну все, какашка от нее осталась. Ой, там надо капельку. Мы опять замерзаем, чуваки, нам холодно. Что за сырбор? О, меня увидели. А что вы мне сделаете? Как вы берете? Блин, реально холодно. Мне вот даже в реале сейчас холодно.
Так, быстро. Костер. Вот так вот. Теперь у нас даже свет есть. Ой, ты чё? Опа. Теперь нам надо такие сделать какую-то вещь. Это будет у нас дверь. Вы скажете, нахрена тебе дверь? Да зачем? Как тут она не ставится? Думаю. Тогда давайте тут возьмем один стак. Досок. И вот так вот. Вот так вот. Опа. Опа, чуваки. О. Ой. Плохо. Нельзя. Так. Мы тоже сделаем досочки. Так, делаем так. Так вот. Какие все холоднее. Так, теперь думаю точно. О, поставился. Это будет выход на мой балкон второй. У меня зона будет такая. Дыхательная. Так. Давайте сломаем столик, потому что там поднял. Такая плохая вещь. Нам надо ее сломать. Так, теперь делаем так. Нам срочно нужно много таких вот палочек. Так, потом делаем вот так вот. Два костра делаем. Один костер себе ставим тут. Чуваки, я чуть... тут не страшно, ямка, в принципе. Тоже. Расширяемся. Расширились. Слишком плохо. Так. Вот так вот. Ну, все идеально, чуваки. В принципе, тут можно поставить. Блин, костер уже потухает. Кочегарь. Ну как его... Ох-ох-ох-ох-ох! Кострище, чуваки! Фига себе! Боюсь. А топорик надо? Нет, топорик. А топорик сжигаться не хочет, листва. Ого-го, кострище, чуваки, реально. Я представляю, какую кучу говна оставить после этого всего. Сорян, конечно, за такие слова, но реально. На тебе еще. Похавай. В принципе, у меня досок не так уж и много, знаете ли. Так, берем еще один. Может, тебе еще надо попытаться? Нет, это он тоже не хочет хавать. Давайте после не стакаем, да? Так, держи. Не хочет? Не хочет, Рилли. А чё ты не хочешь? Не хочешь? На! О, все, чуваки, он меня как бы... А если я на балкон сейчас выйду, мне будет холодно? Ну, просто так интересно, знаете ли? Давайте посмотрим, как это все от первого лица. Блин, вот так в реальной жизни красиво. Смотрим, такое, давайте в здание.
Здрасте. Ой, тут крышка. Застроилась, а. Красивенько все. Мы даже на балконе не замерзаем. Ой, чуваки, нафига этот блок-то поставил? Блок ушел отсюда. Ауч! Так, давайте-ка. Вот так вот играть. Так, опять я блок ломал. Что я делаю? Ну, у меня, в принципе, костер долго горит, так что мне нечего волноваться. Эх, как же тепло, чуваки. Так, у нас еды нету. Нет, походу, да. Это плохо, чуваки. Да, мне пора хавать уже. Так. Опа. Подкидываем дровишко. Все хорошо. Так, теперь, может быть, что-нибудь скрафтить. Да, сундук? А хотя зачем нам сундук? Когда... Мне реально, зачем нам сундук, чуваки? Давайте еще один костер сделаем. А можно сделать большой костер? Походу, мне не хватит. Так, давайте-ка все обратно вернем. Так вот. А, у меня костер заканчивается. Так, 8. 12 палок у нас. Так. Да, нельзя ничего из этого сделать. Так что нахрена я палки сделал все такое. Зато мы можем сделать 7 мачете. Так, давай последние доски дам. Эх, мои последненькие досочки. Ну да, у меня практически еще стак есть, так что давайте сделаем себе кирку. Нет, давайте сделаем все мачете, чтобы меня все боялись. Я первый батька на районе. Вот, с мачете и топориком. Давай. Ау! Больно, больно, больно. 4 сердечка. Все, чуваки. У меня остался последний костер, который у меня сейчас догорает. Видите, я его очень сильно поддерживаю. Он немножко разваливается. Ну, хрен с ним. Пойду на балкончик постою. Блин. Давайте посмотрим, что можно еще покрафтить. В менюшке. Ау, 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 ау. Больно, больно. Так, давайте посмотрим, что тут можно. Так. Что можно нам сделать? Из каких-то там, я не знаю. Ай, это... Блин, фига себе, дорогая дверь. Так. Какую хрень? Так, это не смогу я сделать. Ну, в принципе, понятно. Рот. Я не знаю, что это такое. Это что? Фига себе, что это такое, чуваки? Объясните мне в комментах, что это такое. Ладно. Ну, Новая елочка для Нового года. В принципе, конечно, нафиг она мне нужна, но давайте делаем всякие уж раз. Так. Вот. Плей. А то я случайно вышел. Так, давайте себе елочку сделаем. Я, в принципе, запомнил, как это делается. Нам понадобится 6 таких листвы. Такой вот, вы понимаете, какой. И нам понадобится 2 палочки. Ну, давайте Новый год что устроим. Какого хрена я обратно появился? Наверное, я новый мир создал, чуваки, сорян. Давайте заново сейчас. Не, давайте сейчас это... Да блин, выйти. Сейчас, чуваки, мы только найдем свой плей. А я думаю, что я не так нажал. Я просто всегда World нажимал. Вот поэтому вот так вот все хреново пошло. Все пошло по... Ну, понимаете. Ладно, сейчас мы, короче, достроим, может быть, сделаем елочку. Вот, да, у нас мир.
Так, нам надо доски поставить. Так, 5. 6. Вот так вот. Вот пуховый. Блин, чуваки, я опять не успел ничего сделать. Зато мы сегодня сделали дом на дереве. Это офигенно. В принципе, вы думаете, это ни хрена легко, если вы нуб, чуваки, я вам советую, как, ну, не про, но как нормальный чувак, как такой средний профи в этой игре, я вам советую делать дом не из таких вот дрёмен. Вы будете рубить, конечно же, целый день, если вы нуб. А если вы про, то вы будете очень быстро, как я. Может, даже быстрее, чем я, я не знаю. Короче, чуваки, ну, делайте, короче, из листвы, если вы нуб. Вот, я вам посоветовал. Ну, ладно, всем удачи. Всем пока.